Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі 25 каналу. Програма час розмов. І я, її ведуча Олена Цимбаліста. Сьогодні у нас в гостях Віктор Кирилович червенко В недалекому минулому борівський сільський голова, а нині директор комунального підприємства Зміїв сервіс вітаю вас в нашій студії. Дякую, я вас теж вітаю. І чего чого хотілося б почати? Протягом останніх кількох років діяльність комунального підприємства в сервіс» викликала у мешканців району чимало проблемних питань. Були і скарги і навіть пікети під стінами райдержадміністрації під натиском суспільства. Колишній керівник покинув займану посаду, на яку потім і назначили вас. З цього часу пройшло вже кілька місяців, і ми думаємо, що ви вже встигли ознайомитись з особливостями роботи підприємства. Тож розкажіть телеглядачам 25 го каналу, як ви оцінюєте стан зміїв сервісу? Зміїв сервіса на ну, оцінювати німні, дату. Тобто... Работа началась с изучения тех проблем, которые стоят перед измен сервисом. Мы их разделили там, на несколько блоков там, по твердым бытовым ходам, по воде, по очистным сооружениям так дальше, и так дальше, по перспективам. Прежде всего мы сделали инвентаризацию на предприятии со врем... списали весь балласт тот, который не нужен, который висел там со времен 1975 года. Еще водоканал был отдельно, там отдельная структура. То есть мы сделали инвентаризацию, списали все, деньги приходовали на спецсчет и их использовали на подготовку той же, от, от того же автотранспорта, который есть на балансе изменения, на подготовку работы в осенне-зимний период. Изучили проблему некачественного снабжения водой. Изучили проблему, вот сейчас заканчивает, сегодня, должны, ну, сегодня не должны, а сегодня встречаемся с фирмой ЭКВИК, которая нам сделала анализ по нашим очистным сооружениям, которая будет нам рекомендовать, а мы будем тогда выходить на уровень наших работодателей, то есть из Мельского рай совета, да, с предложением о том, что ну, какие-то сооружения надо там ремонтировать, капитально какие-то, ну, текущий ремонт и так дальше, и так дальше. И начали мы, с чего начали с вывоза твердых бытовых отходов. На момент, когда меня назначили директором КП сервис, работало два автомобиля, два автомобиля стояло, сейчас работают все четыре автомобиля по вывозу мусора. Ну, или мне льстят, или действительно но ну, вывоз мусора немножко, так сказать, стал э, лучше в время и так дальше. То есть работает сейчас четыре машины, ну, понятно, что какая-то поломалась, но ну, даже трех автомобилей хватает. То, что сделали упорно качество вывоза, ну, его своевременность, да, то есть мы еще охватили, охватываем э, новые рады э, этой услугой. Сейчас вывезли баки на Тимченки, Сейчас закупаем баки для Тарановки, добавляем баки в Чемужовку, добавляем баки в Соколово. И таким образом у нас останется неохваченной этой услугой только три совета. Это Гнеевка, шелудковка и Скрипаи. Ну, они как бы и не стремятся сильно, если там Тарановка, Тимченки ну, не активно там сотрудничают с нами, то есть. Там идет работа. А эти советы там не сильно спешат, ну и будем говорить так, что и мы не сильно спешим. Почему? Потому что ну, тех четырех автомобилей, которые у нас есть, хватает сейчас, вот, чтобы более не менее качественно оказывать услугу, ту, которую мы оказываем по тем советам, где мы их оказываем. А если заходить на огне кушелы и скрипаи, то надо будет пятый автомобиль. Ведем разговоры, нам обещают там, по результатам 9 месяцев из экологических денег, из областного бюджета, немножко обновить наш э, машинотрактный парк. Это и экскаватор, и мусоровоз, и автомобиль, который там, у нас был в свое время забрали на АТО. Это то, что касается вот, вывоза твердых бытовых отходов. И по полигону первая проблема, которая там сейчас есть, это вот мы зависим по утилизации или по сбору мусора на нашим полигоном твердых отходов от погоды. То есть, если сухо, мы заезжаем на полигон, если нет, тогда то мы сидим рядом. То есть, выделены деньги районной рады на поточный ремонт дороги и площадки для разворота автомобилей. И следующим этапом будет строительство забора. Ну, Заборы в нашем понятии, забор какой? Забор из сетки трехметровой, чтобы не летели бумажки на змею. То есть это то, что касается твердых бытовых отходов, то, что мы изучили, то, что мы поняли, то, что поняли, как это все немножко систематизировать и улучшить э -э, эту услугу. По вопросу об очистных сооружениях и э -э, о масштабах, так сказать, той работы, которую надо провести в рамках э -э, экологической, ну, разработанной для себя как экологической программы, в Борках начались работы по строительству биоплата. Это строится за счет областного бюджета из экологических денег, стоимость работы 7 миллионов. Это будет вот в этом году, они будут сделаны, но не введены в эксплуатацию, ввиду того, что будем делать до, они будут делать, или не знаю еще, кто будет делать, будем делать до проектирования основных очистных сооружений, а это уже биоплата будет до очистка после реконструкции основных очистных сооружений. Это то, что касается очистных сооружений. Об остальных очистных сооружениях я вам сказал, что будут сейчас результаты. Тогда можем еще одну встречу произвести. Я вам расскажу, какие у нас наработки будут по остальным очистным сооружениям. У мешканців району дуже часто виникають питання стосовно якості надання послуг, наприклад, з того ж самого водопостачання візьмемо той самий зміїв. Якщо поглянути на вулицю, 8 березня, то там практично немає дороги через постійні ремонтні роботи. Як ви плануєте вирішувати подібні проблеми? Ну, окремо 8 березня не будемо вирішувати, тому рішаємо ту проблему в місті з. С... Со всей, по всей системе водоснабжения, которое охватывает КП сервис. На сегодня на балансе КП «Змеевсервис» 92 километра, это только магистральных трубопроводов, не считая тех трубопроводов, которые идут от нашей магистральной трубы там, в частные домовладения, в многоэтажки и так дальше, и так дальше. Поэтому Сделали анализ за прошлый год из, по, было устранено в прошлом году с 1 января по 1 января 247 порывов. 247 порывов эти составляли, были 80% из них, если грубо там где-то по 200, были на участках трубопровода 8 километров. Мы их как бы вот сделали дефект, дефектовочные акты, и у нас получилось 23 участка, на которых были эти 200 с чем-то порывов. То есть, ну да, 200 с чем-то порывов. Я могу перечислить по улицам, да, или я вам дам вот потом какую-то табличку сделаете, или я озвучу. В том числе и 8 марта. На эти, ну давайте я это быстро про продиктую. Это вот по Змееву. Широнинцев, Харьковская, Гоголя, Харьковская, 50 руководителей от колодезя, там до колодезя, Энгельса, второй участок по Энгельсу, улица Мира, Пушкарева, 8 березня, второй участок 8 березня, Змеев, Змеевска, Шевченко, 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 ну то есть по, по, участкам там, где было больше всего порывов. И, и всего их тут получается 17 участков мы начали заниматься этой проблемой сами нашли подрядчиков, которые нам просчитали ну получалось очень мало ну, тех денег, которые могли дать субвенции Рады не хватало закрыть эти все вопросы поэтому появилось предложение, вышли на областную госадминистрацию и попросили денег ну, на спив финансования этих проблем и договорились до того, что Сколько выделяет Змеев из Змеевского района, сколько выделяет областная администрация. Так Змеев, и вот Змеев выделил 2 миллиона, Борки выделили 300 тысяч, за, Донецкое, за Донецкий сельский совет выделил 200 тысяч, и Лиман выделил 460 тысяч. Итого получилось 2,960, если умножим на 2, получается там около 3-6 миллионов. Ну, все равно миллиона не хватает, а по протяженности, ну я вам скажу, вот это по Змееву 5470 метров на эти участки, которые я обозначил. По селу Лиман это 1400 метров. По, по, -по, -по, -по Боркам. Боркам это 1868 метров. Ну и все. А и 800 метров по Задонецкому. То есть это деньги те, которые субсидировали Рады, те, которые умножили на два а, областная администрация, этих денег практически хватает, чтобы закрыть вот эти все проблемные участки. Это не значит, что мы там решим проблему на 80%, потому что если мы уберем вот эти вот самые слабые места, да, то у нас там появятся еще слабые места. Ну, я думаю, намного улучшим качество поставки воды. Это то, что касается денег и то, что касается тех участков, которые мы будем делать. Я хотел бы еще сказать, что за неделю, где-то за 7 дней до начала работ, мы опубликуем, в том числе, наверное, через, ну, через все наверное, средства массовой информации график производства работ, потому что, я так понимаю, по 8 березня, ну, где-то на неделю мы перекроем, там ни автомобилем приехать, ни не автомобилем проехать, не скоро не доедут, ничего, потому это все вещи надо предусмотреть, Кто там тяжело болен, может куда-то пока вывести в больницу или что-нибудь, но по-другому мы это сделаем. Второй вопрос, который, то есть я хочу сказать, что за неделю до производства работ мы всех оповестим, что будет делаться там через 7 дней, на вашей улице производство работ. То есть по скорости выполнения этих работ. То есть будет работать бригада в Лимане, бригада в Гайдаре, бригада в Борках и две бригады в Змееве. Потом по мере того, как по Боркам, по Гайдаре и по Лиману будут возвращаться, будем тогда подключать их на, зим... на Змеев. Начинать будем мы вот с улицы Харьковской, улицы Гоголя Харьковской. То есть сделать центральную магистраль, чтобы она не рвалась и при порыве на какой-то улице, чтобы не отключать весь город. То есть, потому это будет две бригады. Одна по Харьковской, одна по 8 марта. Вот эти вот две бригады И мы закольцуем наш водопровод, Амжанский водозабор с микрорайоном, чтобы когда там даже выйдет из строя скважины, от как сейчас, там некачественная вода по микрорайону, то есть, чтобы мы могли подавать воду из Мжанского водопровода на микрорайон или наоборот. То есть, у нас будет за система за кольцовую. И основная мысль – это центральный водопровод, который соединит эти две, два водозабора, с, будет установлена новая запорная арматура, чтобы мы не отключали весь город при порыве там, на какой-то улице. Наверное, на протяжении существования нынешнего земельного никто не занимался серьезно уровень по по воде. Потому я назову цифры, они, конечно, шокирующие, но э, а, это что То есть, смотрите, на эти 247 порывов, которые я озвучил, в прошлом году за 15 год было потрачено 1 миллион 200 тысяч гривен. То есть, ну, каждый выезд это топливо, это... А плюс еще зарплата, а зарплата выезжаем, работаем не только днем, но и ночью, там и выходные, и праздничные. Это, соответственно, там накрутки и наценки. Но это все как бы миллион двести. Ничего по сравнению с 5 миллионами убытков по несанкционированному отбору воды. Что такое несанкционированный объем воды? Я вам приведу пример по радам. Да? То есть за, вот, возьмем прошлый месяц, июль, поднято воды в Змееве на сумму 746 тысяч 726 гривен. В кубах это 77 тысяч кубов. А в деньгах проплачено на 4, то есть поднято, я не буду там без, без гривен, да, поднято воды на сумму 746 тысяч, а проплата прошла на 412, то есть это где-то 56%, это самый хороший показатель. По Лиману поднято воды на 145 тысяч, проплата прошла на 51 тысячу, это 36%. Соколова тоже 31%, самый низкий процент оплаты 24 в Айдарах. Ну, а шокируют, конечно, цифры, ну, такие, как подано воды на 190 тысяч по уборкам, а оплата произошла Плата. на 46 тысяч. Итого, за вот, июль месяц получилось 515 тысяч, 689 тысяч убытков. Что такое несанкционированный отбор воды? Ну, это вот наша магистральная труба, и у человека там в домовладении, в частном, стоит счетчик, да, то есть отсюда до счетчик, там врезок, куча различных. Вот это и есть, ну, если дословно -то это воровство, да, а так мы называем это несанкционированные воды, чтобы никто никого не обижать. Потому сейчас тоже на ближайшую очередную сессию выходим с этими цифрами, делаем работодателю анализ. Ну вот, почему, куда идет несанкционированный объем воды, это частный сектор полив в основном. Потому что уже доходит до таких маразмов, как на вашей любимой улице 8 марта, у нас порыв где-то, там где-то выше, подъезжаем, а там тетя Маша выходит, ха-ха-ха, я забыла вчера выключить, шланг соц. спал и все. Ну, если бы через счетчик, но за свои деньги, то, наверное, по-другому следили. Потом будем тоже выходить с, инициатив с инициативой, чтобы ставить счетчики на линии размежевания будем за свои деньги ставить там два колодца, крышку и счетчик. Будем ставить не всем, ну, по принципу энергосбыта. У, кого, ну, у нас есть подозрение, что там что-то не так происходит. Да? Поэтому будем ставить и будем бороться с этим вот несанкционированным отбором воды. Это то, что касается по воде, по ее несанкционированному отбору по убыткам, которые несут предприятия из-за этих вот всех вещей. А сам факт того, что ну, несанкционированный объем воды не оплачен, во-первых, если бы люди там через счетчик платили, то понятно, что потребляли меньше воды, а исходя из этого, это и преждевременный износ насосов, вот если по насосам, у меня тут где-то есть информация, что мы, а, ну, вот мы за год, за год поменяли 26 насосов по предприятию. То есть это те насосы, которые вышли из строя, а если проанализировать глубже, то если 25% оплата за воду, то он 4 раза быстрее изнашивается. Если насос должен работать 4 года, то он работает год. Да? А каждый насос это ну, около 30 тысяч гривен. И заканчивая вопрос по воде, который мы проговорили, да, я хотел бы сказать, что после того, как было принято решение о софинансировании с областным бюджетом капитального ремонта наших сетей, инициативу по проектированию подряд, по подбору подрядчиков и, дальше, и так дальше взял на себя департамент жилищно-коммунального хозяйства областной государственной администрации. Они по новой переделали все проекты, то есть были сделаны геодезические изыскания, геологические изыскания, была сделана гусина экспертиза, авторский, технический назор и так дальше. Это все договора по мере их подписания. В тот же день будут выкладываться в систему прозора. То есть все могут увидеть, откуда, куда, и сколько, и чего, и какие диаметры, и со всеми вытекающим. То есть, вся информация будет открыта для. в системі прозоро, і теж саме ми зробимо, виложимо всі викладки по этим всем роботам і договорам і в сему остальному у себе на сайті. Питання ціноутворення чи чекати найближчим часом з мівчанам та мешканцям району підвищення тарифів. Тарифи зараз ми використовуємо тарифами, які утверджені в 2011 році. У нас, кстати, есть свой сайт, сайт в этом самом интернете, так что можете зайти. Есть калькуляция на те тарифы, которые мы, мы сейчас пользуемся, и э, там, экономичное обрунтование. Мы еще их не выносим там, ни на громадские слухи, ничего. Мы пошли по пути, потому что согласовав это с работодателями, что просить деньги надо за что-то просить, да? Потому решили сейчас, вот там подключили и Райраду, и просьбы в администрацию. На вид, ну, я считаю, что по мусору мы там немножко навели, по зараз, порядок. Сейчас наведем порядок по воде, а потом уже, может быть, посмотрим. Потому что ну, сегодня поднять на электроэнергию можно, да? Поднять на газ можно, а вот на коммунальные услуги, услуги ну, будет общественный резонанс. Поэтому решили по пути. Сейчас вот сделаем вот эти работы, улучшим качество поставки воды, проанализируем. Может нам и тех денег хватит, которые там тарифами мы пользуемся, при помощи там, если будет субвенции давать там Рады на ремонт и все. То есть пока не собираемся. После того, как мы вот эти все недостатки наши устраним, проанализируем, потом будем смотреть и выходить с предложениями или не выходить. Розкажіть, будь ласка, як ви плануєте побудувати вашу діяльність в подальшому і на що будете робити головні і першочергові акценти? Ну, будемо акценти І на тих які по по ТБО і і воді, будемо займатися екологією, тому що я вже сказав, що ми завтра будемо починати будем читати ті рекомендації, які надають по нашим очисним сооруженням. Потому что, ну, как бы, э, жизнь не стоит на месте, меняются технологии, там, в том числе, самый большой бич сегодня в районе, это молочное производство у нас, три цеха, которые очень сильно загрязняют и убивают все наши очистные сооружения, там, по биомассе, да, то есть вот этими вот вопросами сейчас будем заниматься, выходить с предложениями. Сейчас э, там ведутся разговоры, переговоры, но ну, это еще так, в проект, да, по строительству мусоросжигательного завода. Ну, тут еще связана проблема с чем-то поселок рядом, там иколочистый. Ну, короче, занимаемся этим вопросом мусоросжигательного завода на том полигоне, который у нас есть. Так, ну и будем расширять, все-таки хотим вернуться к Крепоям, к Гневки, к Шелукивке и расширить базу, потому что... Ну, вот я, будучи председателем сельского совета за пять лет, который я был, ну, визуально да, намного чище стала территория, хотя, к моему стыду, самая низкая проплата по вывозу ТБО по Боровскому сельскому совету. Вот это те направления, которых мы будем заниматься. То есть улучшение качества воды, постараемся не повышать тарифы. Но это все-таки ну, нашего желания мало. Да? То есть проанализируем цифры, а потом уже будем разговаривать. На самостанок, у вас є чудова можливість звернутися з екранів нашого телеканалу до глядачів, до користувачів вашими послугами, можливо, вам є, що їм сказати. Ну, всі ми живемо в землі, в землі районі. Знаєте, от, от ці цифри, які ну, шокірували, там рівні проплати заводу, у рівні не санкціонірованого води. Тут же такой вопрос, що... Но обвиняют во всем а, змею сервис в своей бездеятельности, да, ну а, но общаемся сейчас и через интернет, и с активистами там, допустим, и по той же улице а, Селянская, да? селянская. Там, вот, почему давления не хватает там, ну потому что идет вот такой вот, в четыре раза больше идет несанкционированный отбор, отбор воды. Откуда там будет давление? Да это вы там рассказываете, это все неправда. Потом, когда дождь пошел, не поливают. Да, извините, там, трубы гудят, шланги срывает и все остальное. То есть, как полива нету, все нормально, как бы проблем нет, кроме порывов, да. Не хватает на пятый этаж, дайте больше давления. Ну, дайте больше давления, я не привез там, покойный Анатолий Иванович Тарапатов всегда любил показывать артефакты, по которым у нас подается вода, да, я их не взял. Ну, поверьте, что, ну, папиросная бумага, да, Мы, когда приезжаем на ремонт, там, Метод надо поменять, трубы там, где порыв, а меняем 10, потому что не к чему просто привариться. Я думаю, это те деньги, которые выделили по субвенции Рады, и которые там, ну, уверены, уже, будем говорить, в том, что выдаст областной бюджету, Ну, немножко мы по эту проблему устраним. Потому хотел бы обратиться вот Немножко как бы относиться с пониманием и к разбору воды, и к вывозу мусора, и к оплате за все эти услуги. Я говорю, мы пока же не повышаем ничего, пока вот в рамках того, что у нас есть, пытаемся, ну и вот еще воду поменяем, тогда уже будем сравнивать с чем-то, как работали раньше, как сейчас, а потом уже будем возвращаться к тарифам. Дякую вам за цікаву та змістовну бесіду. Я нагадую нашим телеглядачам, що в гостях програми час розмов був Віктор Кирилович Ревенко. В минулому борівський сільський голова на сьогоднішній день директор комунального підприємства Зміїв сервіс. А я з вами не прощаюся. кажу до нових зустрічей в ефірі.